Доброго ранку! З вами програма «Наше здоров'я» і я ее ведучий Руслан Фісенко. Нещодавно в областном кардиологическом диспансере прошла конференция, присвячена с стратегіям стратегиям лечения хворих с острым коронарным синдромом, за участием лекарей из Института Стражеского. нас наступный сюжет. Здравствуйте, Максим Юрьевич. Нам известно, вы уже на протяжении длительного времени занимаетесь лечением заболеваний сердца. Как ваше ощущение, как поменялось за это время оказание помощи больным с острым ишемическим синдромом в Украине? Вы знаете, это самая главная проблема для нашей страны в кардиологии. Не инфекционные болезни, не даже не детские, наверное, болезни, а именно кардиология. Потому что страдают от этого наиболее от инфаркта миокарда, в частности, страдают наиболее подготовленная часть населения, которая может приносить пользу, которая должна, собственно, и создавать все, что вокруг нас существует. Именно в этом плодотворном возрасте инфаркт выбивает. Если человек даже остается жив, он, он уже не может выполнять все, что выполнял до инфаркта. Его жизнь меняется кардинально. И в нашей стране, к сожалению, этот момент был длительное время упущен. То есть мы не внедряли новых технологий в лечение этой патологии. На сегодняшний день, уже три года, э под действиями общественных организаций, да и здравого смысла, многое начало меняться. Самое главное, что в стране появились специалисты, интервенционные кардиологи, которые взяли на себя задачу открытия, коронарных, открытия артерий сердца в период острого инфаркта миокарда. Вот эта вот система, она довольно сложная, она создана в европейских странах. Сегодня мы вот в Кировограде, у нас такое выездное заседание нашей ассоциации для того, чтобы стимулировать создание такой региональной сети в Кировограде. Что это такое? Это система, которая состоит из нескольких клиник, во главе которой находится реперфузионный центр. Центр, который принимает на себя больных в первые часы от начала симптомов острого инфаркта миокарда. И на специальном оборудовании, это ангиографическая инвазивная процедура, механически устраняет это закрытие артерий и восстанавливает кровоток. Это спасает мышцу, сохраняется объем этой мышцы, ее функция, а в некоторых случаях даже жизнь человека. И формирование такой систем, системы сейчас происходит во всех областях, почти во всех. Есть серьезные э, изменения и улучшения в Луганске, в Вано-Франковске, э, в Хмельницком. Частично в Киеве идет определенные м, такие изменения, в Херсоне, в Виннице. И вот Кировоград, он несколько отставал, но буквально последние месяцы э, сотрудники диспансера, кардиодиспансера включились в эту, в эту э, систему. Я специально по их просьбе приехал, то есть они хотят развивать то, что сейчас является самым важным в кардиологии Украины. Я готов сделать и помочь, чем я могу, этому направлению. Расскажите, насколько реально организовать такую сеть в нашей области? Фактически мы уже начали ее организовывать. Уже практически два года в области работает Ангиорг достаточно успешно. И мы подошли к моменту, когда мы можем на уровне региональном создать полную систему оказания медицинской помощи, квалифицированную больным с инфарктом, для того, чтобы вообще в момент возникновения инфаркта в течение трех часов провести необходимые ангиографические обследования, раскрыть сосуд и не допустить развития инфаркта как такового. Сейчас есть все предпосылки, активно работает кардиологический диспансер, как основное учреждение, которое, которое уже имеет достаточный опыт и оборудование, для того, чтобы обеспечить эту работу. Остается обозначение нескольких организационных схем в работе Центра экстренной медицинской помощи, для того, чтобы максимально быстро доставить пациента именно Туда, где есть ангиоров, в это лечебное учреждение, областной кардиологический диспансер, для того, чтобы можно было быстро и эффективно провести лечение, таким образом, чтобы такое заболевание, как инфаркт, вообще не развилось и не наступило. Таким образом, спасти фактически жизнь человека. Максим Юрьевич, хотелось бы, вот, чтобы от Вас, Ваших уст, для наших пациентов, для наших телезрителей прозвучала информация, как им действовать при остром коронарном синдроме, при инфаркте миокарда. Вы знаете, это огромная проблема, и пациент здесь и является той частью лечения, самой важной частью лечения. Если он вовремя не скажет о своих симптомах и не начнет работу всей этой системы, то система ему не сможет и помочь. Поэтому больной здесь основной, ради него все это делается, и он это все должен начать. Поэтому самое главное, что связано с пациентом, проблема – это как можно раньше обратиться. Ну, в наших условиях это в, по телефону скорой помощи при наличии боли за грудиной, которая часто возникает спонтанно, либо через какой-то период после физической нагрузки. Это характерные боли за грудиной, они могут отдавать в руку, в шею, они чрезмерные эти боли. Не нужно долго раздумывать, звонить по знакомым, своим родственникам и так далее, терять время. Нужно позвонить в скорую помощь, и специалист приедет и определит диагноз. На это нужно 10-15 минут. Если диагноз будет подтвержден, то он должен транспортироваться не в ближайшую клинику, а в центр, где возможно открытие этой э, поврежденной артерии сердца. Только в этом случае мы можем исключить инвалидизацию, существенно снизить смертность. В 3-4 раза мы можем снизить смертность. Нет такого раздела в медицине, который бы так активно может, мог, мог бы изменить, который, изменить бы смертность вот, в, в, в такой патологии. Поэтому от больного зависит очень многое. Вот призываю вас просто сейчас при этой возможности, при появлении сильных болей за грудиной, контактировать с медицинским персоналом, с любым, лучше прямо со скорой помощью, и требовать, чтобы вас везли в клинику, где вам откроют коронарную артерию. Любые жінки, если обменные процессы в вашем организме дали сбой, если стрессы вас замучили и вы имеете надмерную вагу, самый час заняться моделированием фигуры и тела. С одним таким его вариантом пропонуем ознайомиться и вам. Сегодня мы занимаемся моделированием фигуры и тела. Подготовительные этапы у нас уже прошли. Мы уже показывали моделирование живота, моделирование верхней части тела. Сегодня я покажу моделирование нижней части тела, особенно актуальной у женщин это красивые ножки. Для этого у нас существует, работа у нас идет в несколько этапов. Мы сначала подходим делаем дренаж в талии. Убираем вот эти вот ненавистные женщинам бачка, с которыми они борются всеми возможными и невозможными средствами, холохупами, диетами и же средствами. Вот. Пошла талия наша потихонечку. Теперь мы освобождаем подвздошную фасцию. Вот пошла работа. Растягиваем. Хорошо. И теперь мы потихонечку переходим к ненавистным бачкам. До речі, до початку проведения сеансу Олександр Сторожевский замерял у пациентки объем стегна с метою потом сравнять его с цифрами после проведения этого сеанса. 58. Мы записываем это перед процедурой, для того, чтобы было наглядно видно. 59. Нетравматично, безболезненно для женщины проводим процедуру. Вот такими вот мягкими движениями мы потихонечку, мягенько растягиваем фасции и тем самым стимулируем процессы, которые происходят внутри нашего тела. На внешнее состояние фигуры влияют те факторы, наследственная предрасположенность к полноте, наша экология, наше питание, стрессовые ситуации, эмоциональное состояние человека, уменьшение объема движения и гиподинамия и нарушение всех обменных процессов в организме. Теперь мы пойдем бедренной фасции. Вот таким вот мягким, мягким, мягким движением, да, потихонечку, да, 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 первичный этап работы таким образом у нас завершается кожа становится бархатной и у пациента приятные ощущения теперь мы включаем мышцы воздействуем над боточком на нервную систему и заставляем мышцы сокращаться чем удобна эта процедура? Все делается за счет резервов организма. Потом женщина просто-напросто включает в свой утренний рацион буквально несколько упражнений. И наша прекрасная женщина очень прекрасно выглядит. Вот так вот мы растягиваем фасции, запускаем ножечки, вот, убираем ушки и получается у нас очень-очень красивые ножки. Сейчас мы внутреннюю часть бедра пройдем. Вот. Потом сделаем контрольную сборочку. И сделаем контрольный замер. И мы посмотрим, что произошло с нашей ножкой. Видно, что эта ножка собирается в одно единое целое. Теперь можно посмотреть. Визуально эта линия выровнялась. Эта линия утянулась, и ножка стала чуть-чуть собраннее. Можно производить замер. И мы видим, что после первой процедуры объем ножки уменьшился ровно на 1 сантиметр. Окрім Кіровоградської центральної міської лікарні, хворих на інфекцію з області або тих, хто перебуває на Кіровоградщині тимчасово і раптово занедужив, приймає інфекційне відділення обласної лікарні. Це приміщення зі свіжим капітальним ремонтом, просторі комфортні бокси на двох поверхах, виблискуючий хол, коротше кажучи, євростандарти в усьому, з якими діагнозами потрапляють сюди люди: Лептоспіроз, малярія, рожа, герпетичні інфекції. Вічні інфекція з проявленням опартоністичних інфекцій, первічний мінінгіти, мінінгокова інфекція, ботулізм, урви. Урви, особливо у берінах. У нас много пацієнтів проходять беременних з осложненнями з бронхітами, з пневмоніями. На початку літнього сезону особливо активізуються такі теми, як лептоспіроз, хвороба лайма, банальні ангіни та харчові токсикоінфекції гастероколіти. Балі лайма – це клікліщовий. Рекициоз, который переносится клещами и вызывает заболевание острое инфекционное или хроническое после укуса иксодовыми клещами. Болезнь больше характерна для Донецкого региона, но в последнее время регистрируется и в Кировоградской области. К сожалению, последние два года у нас были пациенты со знаменки, со знаменского района. На жаль, достаточно серьезной проблемой именно для Кировоградской области в летку остается лептоспироз. Передается он от животных и для человека достаточно опасным. Это острое инфекционное заболевание. Начинается с проявления интоксикации, выраженная головная боль, лихорадка, боли в икроножных мышцах и склерит. Данные ну, симптомы должны осторожить самих пациентов и участковых терапевтов, которые ну, видят пациентов, которые обращаются с ним с лихорадкой. Если есть указания на, переню, ну, на раннее купание в водоемах или контакт с рызунами, с крысами, с мышами, то следует ну, исключить лептоспироз. Окрим непростого курсу ликования, малоприемного самого по себе, хворим на лептоспироз загрожують и жахливі для организма ускладнення. Данное заболевание в случае неадекватного лечения или запоздалого лечения приводит к почечной и печеночной недостаточности, к сирозным менингитам, к геморрагическому синдрому. Больше болеют мужчины от 25 до 45 лет, то есть активная, которая занимается рыбалкой, работают на покосе лугов, работники водоканалов, работники шахтеры раньше много болели, когда контактировали ну, с крысами, с насекомыми. Курс лечения – это, конечно, антибиотики широкого спектра дии. Курс лечения довольно длительный, две-три недели. Иногда требует применения искусственной почки в случае почечной недостаточности. А в обычных случаях Противовоспалительная дезинтоксикационная терапия. Найкращая профилактика лептоспирозу – это элементарная логика поведенки в разных ситуациях. Нужно знать, если порезался, то купаться уже в этот день не надо. Если знаете, где места, где обитают грызуны, тоже в тех местах совершенно не надо купаться. Лучше в этот день избегать купания. Тепер щодо ангін. Літня спека нас дуже розслаблює. Починаємо безконтрольно вживати напої з холодильної камери, і часто ця невгамовна спрага теж закінчується стаціонаром. Общее переохладження на фоні жаркої температури, обострення хронічної інфекції на І У нас часто ще теж в ангін. Особливо применення газірованих напітків холодних багато мороженого. Общої переохлаждення ще одна причина, чому ангіни лікують стаціонарі, щоб не пропустити можливої дифтерії, так що не втрачайте самоконтролю при спекотних температурах. Елементарна пильність врятує вас від багатьох неприємностей. На электронную почту нашей программы надійшло вопрос, что и причиной возникновения коросты, как дерматичного захворивания. Отповедаемо. Раньше считали, что это заболевание только у людей, которые не соблюдают правил личной гиены, то есть в тех семьях, где присутствует антисанитария. Но в последнее время приходит очень много людей, довольно-таки опрятных и у которых может быть это заболевание. И проявляется уже оно не так, как мы считали, что вот классическая чесотка, высыпание – это межпальцевые промежутки кистей, область лучезапястных суставов, бедра, ягодицы, боковые поверхности живота. У женщин в области молочных желез, у мужчин на половых органах. Вот. А сейчас даже приходят больные, у которых высыпание, ну буквально пару узелков где-то в области поясницы. То есть люди чистоплотные, люди часто моются. Вот. Но если неправильно обработал где-то вещи, которые носил, то это заболевание может протекать длительно, даже до полгода. Вот, поэтому тут правильно при чесотке обработать все вещи. То есть мы обычно назначаем лечение больным и рекомендуем в процессе лечения провести обработку постельных принадлежностей, белья и всех вещей, все перестирать, выварить горячим утюгом перегладить те вещи, которые не могут пройти такую тепловую обработку. Значит, вывесить, если это летняя пора года, на солнышко, зимой на мороз вынести. Клещ, возбудитель чесотки, чесоточный клещ погибает под действием высокой и низкой температуры. Вибір є завжди, і кожен з нас передусім несе відповідальність за свій образ життя і своє власне здоров'я. Звучить банально, але це істина вічна як світ, і де з нею напевне не сперечаються, то це в обласному наркодиспансері. Пацієнти тут специфічні і потребують особливого підходу. В області зареєстровано біля 20 тисяч осіб з розвитками психіки і поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин. Ну, власне, за останні роки це число якби стабілізувалося, як кажуть. Але знову таки кожного року люди хворіють, виникають алкогольні психози, виникають нові захворювання на хронічний алкоголізм. П'ятдесятирічний пацієнт стаціонару Сергій потрапляє сюди не вперше. По чуть-чуть, чуть-чуть, по увлікався, увлікався, Жінка померла, і воно все пошло, пошло і поїхало. Ну, получился большой-большой срыв. И mm где-то -hmm. все то, что очутился тут, привезла меня скоро, потому что уже началось біле-гаряче. І що найстрашніше – алкоголізм як хвороба – молодшає рік від року. Родственники бачать, що є деякі проблеми, коли їх Член семьи пьет, скажем так, больше, чем, как говорят у нас, как все. Я пью, как все. Но ну, нет такого понятия, как все, несмотря на наш менталитет. Вот. Когда уже он пьет во время рабочих дней, когда он на работу, и на работе находится пьяный, когда утрачен количественный контроль. То есть уже если раньше вы пошли в гости, 100-200 выпил, вроде бы как бы нормально. А тут понесло человека, и он уже чувствует, что он не может остановиться. Когда вы видите на следующее утро, что ему плохо, и для того, чтобы он облегчился в свое состояние, ему необходимо употребить спиртной напиток, то, конечно, это уже проблема. Но, как правило, наши пациенты, не сразу понимают, что у них есть какие-то проблемы. Они говорят, вот я сам, я самостоятельно, а что тут такого, я как пью как все. И пока уже не привозят состояние белой горячки, так называемого по-народному, то есть состояние алкогольного психоза, то, как правило, они этого не понимают. Лекуватись в областном наркодиспансере можно и амбулаторно, и стационарно. Если человек абсолютно втрачает контроль над собой, ее лекуют примусово. Какие первые признаки для человека, чтобы он понял, что проблема есть и что нужно к вам обращаться? Как правило, пациенты понимают это тогда, когда они уже не могут самостоятельно выйти из запоя. То есть он утром проснулся, ему плохо, ему плохо и в физическом состоянии, и в психическом, депрессии, бессонницы, тремор, тошнота, рвота, и он понимает, что он самостоятельно из этого состояния не может выйти. Потому что для того, чтобы хотя бы временно улучшить ему состояние, он должен опять выпить. То есть таким образом похмелье переходит в очередной запой. Как правило, только в таких случаях люди понимают, что уже пора с этим завязать. И то они не всегда считают, что это алкоголизм, они так говорят, я плохо выхожу из запоя, там, или я переписываю. Пил. Вот Родственники, конечно, могут заметить раньше. Это опять же это безудержное э, употребление спиртного, когда и до литра, и до двух в сутки могут доходить. Но у нас, к сожалению, люди думают, что алкоголик это тот, который валяется под забором. Не так, потому что не обязательно он должен валяться, но тем не менее, начинаются уже проблемы и в семье, и на работе, и со здоровьем. Бывают даже такие моменты, когда впервые об этом начинают только задумываться, когда уже горячка началась. Большие-большие провалы в голове, и начинаешь бегать, блукать, шукать, кто я знаю, что за тобой там гоняются, преследуют тебя. В медичном смысле хронический алкоголизм может давать разную клиническую картину. Серьезность проблемы – это что развивается отек головного мозга, и человек может умереть, потому что это очень тяжелое состояние. Возможно, он выйдет частично, скажем, из этого состояния, развиваются различные проблемы со стороны центральной нервной системы, ну, так называемой энцефалопатии, то есть человек ну, проблемы у него с мышлением, с памятью, он не может себя в полном объеме обслуживать. В том числе это тяжелые могут быть последствия со стороны периферической нервной системы, то есть это характерные походки у наших злоупотребляющих алкоголем пациентов, да, шаркающие такие походки, плохо ходят с палочками, то есть нарушается вот чувствительность в конечностях, ну, тяжелейшие гепатиты, различные циррозы, то есть очень много тяжелых состояний. З вами була програма «Наше здоров'я». Бережіть себе та пам'ятайте, що здоров'я – це найцінніший капитал. До зустрічі наступного тижня.